И снова здравствуйте! Сегодня у нас Cerato 1.6 FC мотор. Опа! Год у нас 10-й, судя по всему, пробег 313 тысяч, механика. Очень хорошо слышно поршневую. Ребят, как отличить поршня от муфт? Поршня обычно на холодную, когда запускаешь, высокие обороты, их практически не слышно. Их становится слышно, когда обороты подупали, маленький автомобиль подогрелся, то есть успокоились, там меньше 1000 оборотов, их хорошо слышно. А муфты, наоборот, запускаешь, с утра их хорошо слышно. При прогреве они пропадают, то есть звук от них вообще не исходит. Вот в чем различие. Конечно, и поршня на холодную маленько пробрякивают, но основной стук у них идет именно вот когда чуть-чуть обороты падут, и все, их слышно. Бывает такое, что люди после капиталки просто-напросто отвыкли уже от звука, и остается только звук муфт. И они начинают путать это с поршнями, опять-таки нет поршня. Вот машина поднагрелась. И хорошо слышно чаканье, тарахтение. Дизелек маленький работает под капотом. Так, ну что, давайте будем разбирать, дефектовать. Навесное ГРМ, головку здесь сделали. Клиент сказал, машина на газу никогда не работала, но клапана выпускные прогорали. Прогорали, потому что масло летит живьем. Ну, как обычно, расход масла большой. Будем разбирать. Клапана ставили китайские, поэтому опять-таки будем клапана выпускные менять, ставить нормальные. В принципе, все. Ну что, меньше слов, больше дела. Давайте будем приступать к разборке данного автомобиля. Ну что, поснимали все навесное. К навесному вопросов не имеем. Все нормально. Ремень, судя по всему, менен. Ролики тоже. Ничего нигде не шумит, не бремчит и так далее. Переднюю крышку сняли. Ну, насос. Слава богу, колечки новые стоят, герметиком не намазаны. Сейчас разберем насос, посмотрим, в каком состоянии. Видно, что головка мылась, но по кругу начала сопливить прокладка. И посмотрим, что там за прокладка вообще стоит. Далее, цепь, ребят, не оригинальная. Ни одного клейма я на ней не вижу вообще. Шестой зуб уже начал торчать, естественно, будем менять комплект цепи, такое оставлять не надо. Натяжитель вроде бы держит, посмотрим, что там за натяжитель стоит. Ну, цепь 100% уже не оригинальная. Далее начали отворачивать выпускной коллектор, болт был завернутый не по резьбе, вот такая вот история. Кое-как его вывернули оттуда. Посмотрим, что там с резьбой, возможно, придется гайку ставить и так далее. Еще какие моменты по зазорам. 2 десятки, от 2 до 3 десятых, до 3,5 даже на этих, на задних, на 7-8 клапане зазор на выпуске стоит. Так, еще какие моменты. Еще, да в принципе больше ничего такого не вылезло, слава богу. Сейчас убираем ГРМ, достаем распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндры и смотрим, естественно, на клапана. На клапана сразу хозяин сказал, что китайские, поэтому будем выпускные клапана 100% менять, ставить оригинальные. Они у нас по наличию есть. Продолжаем работу. Ребят, ГБЦ сняли. Так, почему тут начало помаленьку сопливить по кругу? Ну, мне кажется, маленько грубовато тут почистили, видно, да, царапины? Я не знаю, чем это чистили. Щеткой, наверное, железной, я так понимаю. Но они очень глубокие царапины. И все это дело вот так вот выглядит. Прокладка стояла оригинальная. Протянута была тоже вроде бы в принципе нормально. Но по кругу начинала сопливить. Тут и тут и тут. То есть полностью везде практически. И герметика я вот тут в этих местах я вообще не увидел нисколько. Нет его. Видно, да? Далее поршня. 4-й поршень вообще вымытый, капитально маслом его мыло. Все это дело болтается. Хона нигде нет, ребята. Зеркало идеальное. Вот такая вот болтанка, поэтому он работал как хороший дизелек. Так, ну что, сейчас два болта кондиционера отворачиваем, достаем блок, разбираем, смотрим на колено. По поршням, в принципе, все понятно. Плоскость здесь 100% делаем, потому что поцарапано. Сейчас посмотрим головку, кстати, я еще не переворачивал, не смотрел головку, что там с плоскостью. Тоже поди поцарапано, тоже придется фрезеровать. Ну, как-то так. Так, разобрали мотор, полностью у нас лежит на столе, разобранный. Давайте начнем, наверное, с насоса, что ли. Судя по всему, его не разбирали и не затыкали, когда мыли. Мыли его химией. Здесь видно, что ничего не вымыто. То есть, как был налет, так и остался. Но при мойке, естественно, что вот такая вот история произошла. Насосала сюда грязи, задрала все в корень. Первое. Второй момент. То есть, посмотрел сюда, здесь герметика не было. Думал, ну все, отлично. Кольца не намазали герметиком. Смотрим теперь сюда. Здесь это
Блин, это герметик или кольцо? Я не могу понять. А, нет, это кольцо, ребят. Это кольцо просто-напросто намазано в круг красным герметиком. Вот там видно, что следы. Вот этот герметик тоже полетел сюда. Как следствие, возможно, примойки, возможно, и насосом из кольца подсал герметик. Но насос 100% на выкидыш. Вкладыши, естественно, та же самая участь из-за грязи. Но колено, слава богу, в размере, то есть сотка в сотку, оно в размере заводском, стандартном размере. Поэтому будем подбирать вкладыши и менять их. Так, это у нас второй цилиндр. Кольца чистые, кристальные, ничего нигде не закосовано, не забито. Но масло жрало ведрами, потому что выработка. Здесь то же самое. Третья у нас чистейшая. Где у нас четвертый? Так, это у нас первый, тоже чистейшая, но видно, что в круг вымыто масло. И вот этот вот четвертый цилиндр. Кольца как будто бы только поставили, да? Видно. Идеальная чистота, но при этом жор масла капитальный. Блок, как я говорил, будем фрезеровать. Вот они, эти царапины. Головка фрезерованная уже. Слава богу, там не пошоркали. Щеткой, видать, железной. Вот это все дело. Вот они, царапины прям глубокие, видно. По выработке, вот она ступенька, это в каждом цилиндре, прекрасно видно, особенно в четвертом, вот тут вообще замечательно видно. И со стороны впуска, и со стороны выпуска. Зеркало идеальное, полосы это просто разводы, идеальное зеркало. Выработка капитальная по всем цилиндрам. Поэтому 0,5 расточка, обязательно фреза делаться, будет вкладыши, насос, ГРМ. Ну, в общем-то, сцепление новое, стоит недавно менено, судя по всему. В общем-то, сейчас вставляем список работ, запчастей, отправляем клиенту на согласование, показываем, что здесь сделано вообще при ремонте ГБЦ. Как-то так. На этом пока заканчиваем наше сегодняшнее видео. Ребята, и снова здравствуйте. Пришло время собирать у нас церата, все готово. Так, забыли маленько показать, но ничего страшного. Подобрали вкладыши. Коленвал доворачивается, все как положено. 3 сотки ровно по зазорам у нас. В корне абсолютно все шейки. Все замечательно, все хорошо, вертится, крутится. Все, естественно, отмыто также. Блок у нас расточен, свежий фон. Сделали фрезу. Поршня у нас автовел в районе 4 соток зазор между поршнем и цилиндром. В замках колец сейчас будем проверять обязательно 2-2,5 десятки, чтобы это присутствовало. Если зазора не будет, то, естественно, плохо. Шатуны у нас с мойки, сейчас мы достанем их. Будем перепрессовывать новую поршневую, здесь садится на горячую. Гаммовские шатуны очень тонкие, шейка перегревается моментально, синеет, поэтому допускать этого нельзя, может выпасть палец, то есть надо быть очень аккуратным. Также новые вкладыши у нас самые полные лежат, шатунные, сейчас будем перепрессуем, зажмем вкладыши и посмотрим по зазорам, чтобы шатуны были ровные, то есть по вертикали и по диагонали в каждую сторону, чтобы зазоры везде были как полагается. А то бывает, что гаммовские и анашные шатуны вытягивают довольно-таки часто. То есть дырка, отверстие становится не прямым, а яйцом. Естественно, зазоры убегают. Так, ну что, больше в принципе никакой информации тут нечего говорить. Что нам потребуется? Задний коренной сальник, 2 колечка между блоками, полуподдоном, прокладка под маслоприемник и в принципе все. Для блока это достаточно. Остальное все у нас на столе лежит. Полуподдон, поддон также у нас отмытые. Давайте будем приступать к сборке и показывать вам уже готовый изобранный блок. Блок мы собрали, ребят, все готово к установке. По кольцам подравнивать ничего не пришлось, все замечательно, шатуны ровные. По зазорам тоже все хорошо, в районе 4,5 соток на шатунных. Все замечательно проворачивается, нигде, ребят, ничего не зажимает. Так, кто-то хотел посмотреть, как у нас поршня. Вот так вот у нас выглядит 4 сотки. Первый цилиндр поршень маленько плотнее, потому он там стоит, а второй, третий, четвертый одинаково. Колечки новые поставили, сальник новый, естественно. Блок у нас готов. Сейчас ставим сцепление и вперед. Хотели вам еще показать один момент по поводу масла. Кто-то говорит, что, ребят, да какая разница на зиму заливать 5,40, 5,50 или 5,30, типа пятерка же идет за густоту на холодную. Ребят, вот смотрите, тут у нас лукойловская, которую мы заливаем вот после ремонта, Genesis Hermotec, опять бы 5,30 идет. Потом матюль в Subaru залит у меня, вот этот вот в данное время 5,40. И матюль вот этот на лето у нас 5,50, будет 300В. А также здесь масло ваговское 0,20, которое залито у меня в Audi, оригинальное масло. Разлито на заводе Пермь, но видно, что вообще другой цвет. Тут явно не Лукойл, либо присадки какие-то свои
Оно вот действительно такого цвета у нас идет. На улице сегодня было у нас где-то минус 25, наверное. 30-то не было, хотя вроде все говорят 30, но на градуснике в машине 25 показало. Смотрим, что у нас с маслом. Вот это у нас 540 матюль. Вот так выглядит. Вот это у нас 530 Лукойл. Видно, да? Гораздо жиже. Вот оно вообще жидкое. Ну прям нормально жидкое масло. Вот это у нас 550 матюль. Мед. Ну, мягко говоря, мед. Вот в этом-то, ребята, и разница. На холодную тоже играет роль. Вязкость 5,50 у вас будет залито, либо 5,30. А вот это у нас 0,20. Это вообще вода. Вот это масло я заливаю круглый год. Это говорит, что жидкие масла убивают мотор. Ребят, в моем автомобиле в Ваге залит вот это именно масло. И заливаю его каждый раз. Пробег уже в районе 70 тысяч. Машина получает и хвост, и в гриву. Медленной езды она не видит у меня. Плюс на юга ездим, то есть там температура под 40, в горах, не в горах, везде температура масла достигает порой на серпантинах, где там активно едешь, ну, до 120 доходило. Все нормально, отлично себя мотор чувствует, никаких признаков там износа, ничего нет. Причем это уже 4-й вак, и в каждой ваке заливал оригинальное масло, вот именно вот это. Все нормально с ними происходит. Поэтому главное, надо вовремя менять и хорошие масла заливать. Ну и на зиму, конечно же, вот это вот 5,50, это говорит 5,40, 5,50 заливайте, будет все хорошо. Ну, ребят, естественно же, смазка цилиндров будет гораздо лучше на 5,30, а то и лучше на нулевке. Поэтому мы советуем 2 раза в год менять масло перед зимой и после зимы. Перед зимой нулевку залили. Ну, блин, отлично себя чувствует. Минус 25 и такой результат, я думаю, это прям вообще замечательно. Нулевку залили, а на лето уже 5,30. Ну, на наш взгляд, это прям было бы хорошо, то есть после зимы идеально. Вот такие вот дела. Это в Subaru, почему? Потому что там совсем другие температурные режимы, совсем другой мотор, мягко говоря. Вот он не просто в хвост и в гриву получает, он, как говорится, каждый раз на все деньги едет этот мотор. То есть я его, естественно, прогреваю перед тем, как ехать. Нет такого. Я, кстати, замечал уже не раз и не два. Люди со двора выезжают. У меня машина греется на автозапуске минут 40, то есть на улице минут 20, минут 40 она у меня греется, я выезжаю. У меня хоть и показана на приборке практически рабочая температура охлаждайки, масло у меня в 0 стоит, то есть даже не поднимается температура масла на приборке. Но я когда еду, я чувствую, что тяжело коробке, тяжело мостам, а люди со двора вылетают прямо. Тойоты, корейцы, без разницы, зеленый, все. Газ, пол, только дым столбом летит, и машина вообще не жалеет. А потом думает, а почему у них мотор встал, почему у них задрало? Ребята, потому что греть надо. Поэтому всегда перед тем, как получать машину из везделей у меня, она сначала прогревается хорошо до рабочей температуры масла, я смотрю. А после этого уже, естественно, там уже коробка и мост разогревается, пока прогревается масло в моторе. Там уже можно ездить активно. Вот такие вот дела. Еще раз покажем. 5,40, 5,30, 5,50 мед. Ну и это нулевка. Вот такие вот дела. Блок мы установили на автомобиль. Здесь маленечко продули, промыли, хотя было в принципе чисто, но все-таки большую грязь все это дело убрали, поставили мотор. Первый, четвертый вывели вверх, поверхность обезжирили, трубку прокинули. В принципе все. Сцепление, судя по всему, недавно менялось. Далее головка у нас полностью капиталилась. Фрезу не делали, она ровная. Блок фрезернули, потому как видели, да, что там происходило. Клапана выпускные все заменили, поставили оригинальные. Стоял Китай, уже начал просаживаться, то есть появились прогары. Сама плоскость прилегания к седлу уже была кривая. Поставили оригинальные, нормально, ничего нигде не магнитится. Все с ними хорошо. Так, далее свечи, кстати, надо бы заменить клиенту, особенно на 4-м цилиндре, беда. Далее вот такая вот история была со стаканчиками, видно, да? Съедено. То есть заменили 6-7 стаканов. Вот этот уже тут прямо нагородили, я не знаю, чем они потачивали, криво все это, естественно, сделали. Видно, как клапан начал наливать в бок. Все, этот стакан тоже выкидывать, он не нужен. Выровняли зазоры, 0,2 впуск, 0,3, 0,35 выпуск. Ну, вот такая вот история. Далее резьбу здесь прорезали, прогнали. Все это дело нормально наворачивается, будет стоять новый болт. Далее
далее, то в принципе далее, слава богу, пока больше ничего. Давайте будем приступать к установке ГБЦ, поверхность обезжирена. Сейчас прокладку брызгаем клеем, вот эти вот слабые места, где постоянно сопливит, промазываем герметиком и начинаем протяжку головки. Пока протягиваем, правую сторону собираем на данном моторе. Работаем. Так, ребят, ГБЦ протянули, правую сторону полностью собрали, свечи поставили новые, оригинал, стояли люмкс, ну, в печальном состоянии. Сейчас стоит оригинал, причем корейский, не китайский. Так, установили также комплект цепи новый, естественно, все клеймо имеются. Видно, да? Видно. Также натяжитель от FD мотора поставили, на наш взгляд он кажется более современный, то есть от проскока цепи он более надежный. Все по меткам, все хорошо. Обезжириваем поверхность, ставим 2 колечка новых сюда. Передний коренной сальник, передняя крышка. Насос у нас в сборе новый будет стоять. Клапанная крышка и навесной. Сеточку промыли ВВТ обязательно. Сам клапан ВВТ без сетки, потому что ниже она стоит. В принципе, осталось не так уж много. Часок, я думаю, машина будет запускаться. Самое основное, столб мотора мы собрали. Глушитель сразу же здесь наживулили, навернули с новым болтом. Вот он у нас стоит. Все везде затянулось, замечательно. Ну что, продолжаем работу и показываем вам уже запуск автомобиля. Автомобиль, ребята, у нас полностью собран, все готово к первому запуску. Масло, антифриз залили, дроссель помыли. Дроссель был, кстати, очень сильно грязный. По навесному у нас вопросов не было. Видно, что ролик мененный, ремень тоже недавно мененный. Континенталь стоит, даже надписи еще с него не стерлись. Свечи поставили новые. Ремонт вышел в данном случае у нас за все про все под ключ в районе 126 тысяч, что-то там 125, 126, 127, что-то такое. Ну, в этих пределах, то есть это и насос, свечи, крышка вот эта передняя, насос, как говорю, ГРМ, вкладыши, росточки, клапана все выпускные, оригинальные, не Китай, именно Корея. Естественно, ремонт ГБЦ по-нормальному сделать, не просто поставить и притереть клапана. Многие так и делают, даже не знают, что такое снятие фасок, просто ставят новые клапана и начинают тереть. Фаска широченная, естественно, клапан так долго ходить не будет. Ну, в данном случае плюс китайские клапана, и поэтому их повело помаленьку. Уже начинали не плотно прилегать. Еще маленько и прогорели бы опять-таки. Сейчас фаски сняты, узенькие, все как положено, после этого только притерто. Ну и зазоры, естественно, выставили по-нормальному. Вот это вот ерунда, как не знаю, чем их там подтачивают, криво, косо и всяко разно. И сверху начало есть стаканы, и снизу криво наточили, то есть ну, все это дело выкинули, поставили нормальные стаканы. Ну, бэушные они у нас есть, в принципе, за них мы деньги не берем. Так, ну что... Обкатка 3000, не более 3000 оборотов, 200-500 километров проедут, надо будет заменить масло с масляным фильтром, потом раз в 7000, не реже. Ну и в принципе как-то так все. Основное это у нас вот это вот. Надо соблюдать опять B5 допуски. Так, что еще? Что еще? Да, в принципе, всю информацию я вам сказал. Все, что надо было, я показал. Давайте будем пробовать запускать. Так, чтобы запускать, надо хотя бы... клемму надеть. Чтобы надеть клемму, надо хотя бы дверь открыть, чтобы, не дай бог, она не закрылась. Были такие случаи уже. Сигнализации бывают всякие. Опа, тут решетка не залезть. Насос заработал у нас. Так. Ну, теперь можно запускать. Первый запуск. Опачки. Так, что у нас тут? Зажигание уже включено. Нейтральная, печка выключена. Сцепление в норме. Ну что, пробуем. Так, запустился. Работает автомобиль ровно, без посторонних шумов. Давление пошло. Так, ну стартер маленько похрюкивает, кстати, при запуске. Втягивающий сразу не улетает, и поэтому хруст стоит. Надо стартер в ревизию отдавать в данном случае, причем побыстрее, пока его совсем не убило. Так, греем до рабочей, прогазовываем, смотрим, чтобы нигде ничего не капало, не бежало. Год 2010, пробег 313 по одометру. Все, что необходимо, сделали. Цену я вам сказал. Давайте послушаем снаружи и закончим. Опа! Слышно, маленько гур пожуживает чуть-чуть. Ну, жидкость мы не сливали, то есть как она была, так она и осталась. Работает ровно, работает тихо. Ну что, я думаю, на этом можно заканчивать видео, ребят. До новых встреч, до свидания. Обслуживайте свои автомобили вовремя, и все у вас будет нормально. До новых встреч, до свидания.